21 года я заработал свои первые $3 миллиона. Преподают по принципу «я вот что-то узнал, но вам расскажу только какую-то часть». То есть фактически у меня был реальный мешок денег, но я ничего не мог с ними сделать. Истинно богат не тот, у которого есть, а тот, у которого есть возможность. Я считал, сколько денег я вложил в свое обучение, и получилось около $700 000. Вы знаете о моей миссии — это сделать 1 миллион людей на планете богатыми и счастливыми. Марсель, здравствуйте. Доброго. Расскажите, пожалуйста, о себе, о своем пути. Меня зовут Марсель Ор, я ученый, доктор наук, профессор, специалист по гипнотерапии, автор множества книг, актер. Являюсь адептом и владельцем техники быстрой гипнотерапии. Помог более 1000 людей стать богатыми и счастливыми. И этим я уже занимаюсь более 20 лет. Все, я понимаю. Расскажите, пожалуйста, вообще о своем пути. Вот с чего вы вообще начинали именно? Вот больше интересует про бизнес, с какого возраста и так далее. Я являюсь лучшим бизнес-тренером России и предпринимателем со стажем более 35 лет. А еще я позиционирую себя как первый в России дзен-миллионер. Что это означает? Это означает, что я познал какие-то сложные моменты в жизни, связанные с мышлением человека, и научился это объяснять простыми словами. Почему? Потому что многие вещи я испытал сам и пережил сам. Предпринимательством я занимался уже с 21 года. Я заработал свои первые $3 миллиона на продаже компьютеров. И после этого я все время только совершенствовался. Меня очень часто спрашивают: скажи, пожалуйста, вот ты заработал эти большие деньги на тот момент. Это был 1988 год, на всякий случай, чтобы люди понимали, что я уже возрастной. Но меня спрашивают, видел ли я живых мамонтов. Нет, я живых мамонтов и динозавров не видел. В то время они уже замерзли и умерли. И спрашивают: ты все время совершенствовал, все время вкладывал, все время приобретал и с этого только привлечь свой капитал? Конечно же нет. Наверное, четко надо понимать каждому, кто хочет стать предпринимателем, что предпринимательство — это как американские горки. То есть ты в какой-то момент взлетаешь, у тебя может быть стагнация, ровный путь, и может быть и падение. Я пережил все кризисы в Российской Федерации, которые существовали. Иногда я терял большую часть того, что заработал, но восстанавливал свои силы и возвращался к тому, чем занимается. Конечно, приобретя при этом огромный опыт. Ну, например, у меня была такая история, когда я приехал в командировку в город Москву с огромным пакетом денежных средств в купюрах 50 и 100 рублей. Это был 98 год. Я только спустился, и тут в газетах объявляют, написано было в газетах, что купюры номиналом 50-100 рублей отменяются, и с этого дня они перестают быть в обороте. То есть фактически у меня был реальный мешок денег, но я ничего не мог с ними сделать. Меня даже в кооперативный туалет не пускали. Вот. В этот же день я не мог ни поесть, ни купить обратный билет. И тогда я понял, что, наверное, наличие денег — это не самое важное в жизни человека. У тебя может быть много денег, но ты ничего не сможешь с ними делать. Как же я вернулся обратно? Я пытался в кассе поменять эти деньги, у меня не получилось. Я дошел до поезда, переговорил с проводницей, подарила свою джинсовую куртку. Она меня посадила в вагон, и так я доехал до дома. Вот. И потом я начал тихонько понимать о том, что период накопления, он очень важный, и каждый должен предприниматель пройти этот важный для него период. Это маниакальный делец, который работает 24/7, который впоследствии превращается в маниакального транжира. Ты заработал большое количество денег, и тебе нужно купить то, это, пятое, десятое. Буквально недавно я анализировал свой гардероб, и я понял, что 80% вещей, которые у меня есть и были куплены, я просто их не ношу. А, некуда, б, некогда. Вот. И так со многими вещами, которые там, бытовая техника, которые я многие вещи не использую. Вот они у меня есть. Там музыкальный центр, проекторы, домашний кинотеатр, домашний караоке, система, там, развлекательные всякие. То есть я их просто не использую. Почему? Потому что я нашел для себя другие развлечения. Первое — это, конечно же, спорт. Я 5 раз в неделю занимаюсь спортом. Это волейбол, хоккей, настольный теннис. Я уделяю время общению с близкими. Ну и, соответственно,
выделяет или требует большого количества внимания и времени, это самосовершенствование и образование, самообразование. Ну, для наших гостей и зрителей могу сказать, что 37 лет своей жизни я учился и продолжаю учиться. А это, конечно, требует большое количество времени. Я недавно посчитал, сколько денег я вложил в свое обучение. Получилось около 700 тысяч долларов. Я вложил в свое образование и обучение. Все ли обучение мне полезно? Считаю, что нет. У меня такая формула, что если 5% того, что дает преподаватель, ты можешь использовать, то это уже успешный курс, который ты прошел. Вот. Да, есть у меня, допустим, и негативный опыт, когда я покупал образовательные курсы, и они были, мягко говоря, неинтересны и не информационны, не информативны, и никакой пользы мне не принесли. И поэтому, когда я даю какую-то оценку какому-нибудь событию, это значит, что я пережил это, прожил. То есть, допустим, есть известные блогеры-миллионники, есть известные онлайн-школы, даже крупнейшие в России. И прежде чем давать какую-то оценку той или иной школе, я вначале записываю сюда, прохожу обучение, чтобы почувствовать изнутри, что это такое. И потом только даю свое экспертное заключение. Вот. Как я говорю, что во все то, что творится в инфобизнесе и в инфопространстве, прежде чем сделать какой-то вывод, я вначале туда нырну, посмотрю, как это устроено изнутри, и только потом даю свое умозаключение. А какой опыт был вот именно в онлайн-образовании? Чего проходили, какие курсы? Ну, из известных это Лайк-центр да, Аяза Шабагудинова. То есть я так и не прошел, я просто зашел, там был период, заплатил деньги, потом также красиво выходил, и я понял, что они, например, декларируют больше, чем есть это на самом деле. Я проходил образовательный процесс, в частности, по гипнозу у известных людей. Они очень медийные, известные. Могу сказать, что известный человек и эксперт, он не всегда хороший преподаватель. Ведь преподавать и делиться надо уметь. И, к глубокому сожалению, я не приемлю эту точку зрения, но, к глубокому сожалению, большое количество преподавателей в России, они преподают по принципу «я вот что-то узнал, но вам расскажу только какую-то часть». Я не расскажу фишки, как это, которые будут работать и помогут вам. Вот это, считаю, что это большой недостаток в образовании. То есть какие-то секретики все, не все, а большинство российских преподавателей, они держат в себе. Тоже так же эти коучи, я вот смотрю семинары, там различные вебинары и так далее, смотрю, что он вроде говорит много, но самой сути и вот как это, чтобы заработало, он не рассказывает об этом, потому что руководствуется идеей такой, что как так, что кто-то будет делать лучше, чем я. У меня обратный принцип, он мне привит, и мне он нравится, это американский принцип. Я делюсь всеми знаниями, всеми фишками, которые знаю. Да? И если человек, который у меня отучился, достигает лучших результатов, то тогда я считаю, что моя учеба, она пошла в пользу. Конечно, если кто-то достиг таких, как я, это тоже хорошо. Но все-таки считаю, что принцип, что ученик должен обойти учителя, это он более правильный. Вот, то есть потому что все-таки я иду по уже натоптанной тропе. Да? То есть я, возможно, где-то глаз замылился, где-то не вижу изменения, какие-то тренды, тенденции маленькие. А человек, который пришел со свежим взглядом, он мои знания, он упаковывает и смотрит уже другими глазами, в другой реалии. И он может, скажем так, получить лучшие результаты, чем то, что получаю я. У меня есть такие выпускники, ученики, и это меня очень сильно радует, что такое возможно. Еще раз повторюсь, мой принцип: я делюсь всеми знаниями, я открыт для всего, я готов консультировать, я не держусь за то, что я вложил 700 тысяч долларов в свое образование, и я никому об этом не расскажу. Нет, я готов поделиться, я за то, чтобы моих последователей было больше. Вы знаете о моей миссии, которая больше, чем моя жизнь, это сделать 1 миллион людей на планете богатыми и счастливыми. Поэтому надеюсь, что наши зрители, они присоединятся или вступят в наш клуб интеллектуальный, будут смотреть наши ролики на Ютубе и пополнить ряды богатых и счастливых людей. То есть наша комьюнити будет расти. И представляете, если все на Земле люди будут богатыми и счастливыми, тогда уйдут конфликты, уйдут какие-то болезни, все будут счастливы, и мы можем построить общество всеобщего благоденствия. Это же замечательно.
Ну, а стоит вообще, чтобы все люди были богатые именно? Да, надо понимать, я разделяю слово «состоятельный» и «богатый». Да, в чем разница? Да, разница. Состоятельный — это человек, у которого есть много денег. Богатый — это который уже у него есть деньги, но ему достаточно. И он в моменте чувствует себя счастливым и богатым. Ведь истинно богат не тот, у которого есть, а тот, у которого есть возможности. И тот, который удовлетворяет или удовлетворен своей жизнью здесь и сейчас. Он не сидит и не грезит какими-то мечтами о том, что он нарисует, сидя там на унитазе своем, нарисует какой-то автомобиль, какой-то дом у океана, или более того, вырежет картинку из какого-нибудь цветного журнала. Но он никогда не понимает, что его мозг не работает так, потому что эта картинка сделана не для него, не им, и его мозг ее не воспринимает, он не будет вести это к этой картинке. Проще просто самому придумать свой дом. Мозг это будет работать. И совершить, допустим, виртуальную экскурсию по этому дому, который ты сам придумал. Не чей-то образ какой-то виллы на берегу океана, а свой дом, тот, который тебе подскажет твой мозг. Активизируя отдельные участки мозга, он приведет к тебя к цели раньше даже, чем ты об этом подумаешь. Ну, вот если даже вот вырезать там различные там дома, квартиры, машины, ну, вот если просто ничего не делать, то, понятно, никогда в жизни это не... Даже если что-то делать, вас приведет к шизофрении. Да. Потому что, еще раз, этот дом построен не для вас, это не ваш дом. Этот фотограф, он сфотографировал для себя, он сфотографировал для других людей. Это он сфотографировал и разместил картинку для другого уровня людей. Вы еще, не вы, а человек, который сидит и вырезает, он не на этом уровне. Ему непонятно. Мозг его не понимает. Потому что, когда вы вырезали картинку, вилла в океане, автомобили, кабриолет какой-нибудь красный, ну, допустим, если вы живете в Казани, ну, кабриолет сегодня, да, особенно сегодня, да, снегопад, все это очень актуальный автомобиль для нашего. А человек сидит и грезит, я обязательно должен ездить на кабриолете. Понимаете? И этот кабриолет был вырезан для человека, который живет в других климатических условиях, как, например. Поэтому ваш мозг скажет, открой глаза и посмотри, какой кабриолет. Ты ездишь на трамвае, в автобусе, в метро, в маршрутке. Поэтому сделай так, чтобы ты вначале слез с маршрутки. Допустим, какой-то автомобиль. Там второй, третий, четвертый автомобиль. Ну, богатые люди, знаете, они покупают кабриолеты уже только третьим или четвертым автомобилем в вашей семье, в семье. Это, ну, как развлечение. Это как я приобрел. Я очень хотел ездить на мотоцикле. Я отучился, я купил мотоцикл. У меня очень крутой мотоцикл. Если кто знает, есть клип Тимати с мото, Тимати Мото называется. Набрать в интернете, можно посмотреть. Вот этот мой мотоцикл, вот, на котором снимался Тимати, клип снимал. Вот. То есть этот мотоцикл у вас, на котором Тимати снимал клип? Не у вас, это мой мотоцикл. Ну, ваш мотоцикл. Мой мотоцикл, он на нем снимал. Да, потому что я купил его в салоне, а салон попросил меня разрешение снять клип. И просто я купил его в другом городе, он в Москве. Вот, и не мог пока забрать. Да, и сказали, можно снимут клип? И я сказал, хорошо, пусть снимут. Вот, и я приобрел мотоцикл. И сейчас я понимаю, что в прошлом году я не выезжал ни разу, потому что у меня для поездок на мотоцикле есть только 2 дня, суббота и воскресенье. А в субботу и воскресенье, как правило, либо бывает ветер, дождь, либо еще какая-нибудь история. Знаешь, я уже не попадаю в эту историю. Вот. И вот поэтому, когда человек визуализирует и как потребность свою, реализовать потребность ставит то, что ему в принципе не нужно, ну, нет необходимости. Да? Ну, допустим, люди, живущие в Москве, я не понимаю, зачем они покупают автомобили. Да, это, наверное, уровень, престиж и все остальное. Но если у тебя есть деньги, я, например, часто бываю в Москве длительный срок, такси решает все мои проблемы. Быстрее, я не мучаюсь с парковками и со всеми там безоправками, страховками и со всякой. Поэтому я вообще не понимаю людей, которые в Москве используют личный автомобиль. Это вечная проблема. Это помыть, охранять, заправлять и все остальное. Зачем? Ты просто отдай человеку обычному, профессиональному. К тебе приезжает чистый автомобиль, приезжает человек в белой рубашечке, в галстуке, в белых перчаточках, везет тебя. Ну, это же Может, они комфорт. просто еще со стороны финансов думают, что это выгоднее, если у тебя есть собственный автомобиль. Вы знаете, сегодняшний мир, когда мы перешли на шеринговую экономику полностью, когда выгоднее уже сегодня становится не владеть,
а пользоваться. И это вот как раз бабушкина и старая советская тема. То есть я обязательно должен владеть. Мы говорим о двух типах мышления, мужское и женское. Да? Если человек мужчина, и нас слушает мужчина, если, то, конечно, он может и пользоваться. Больше денег зарабатывает не собственник банка, а управляющий банк. Он получает большее количество денег. Ну, как пример могу привести. Генеральный директор Кока-Колы за 22-й, по-моему, наверное, скорее всего, за 22-й год заработал $50 миллионов заработной платы. В виде водозаграждения и так далее. Уоррен Баффет, который вкладывает в Кока-Колу как инвестор, пользуется, заработал $500 миллионов. Вот вам пример того из классической экономики даже. Вот. Если вы мужчина, конечно, вы можете только и пользоваться. Женщина, у нее мозг работает по-другому. Ей обязательно нужно владеть. То есть право собственности у женщины больше развито, и она больше чувствует безопасность. То есть она обязательно должна быть, у нее должна быть своя квартира, в идеале там свой автомобиль, там, и все это, это все как бы показывает уровень жизни. Но я думаю, что через какое-то время все это пройдет. И большое количество людей будут просто пользоваться. То есть не будут покупать собственность, жилье. Мне кажется, это уже и сейчас есть. Это есть, но это не так сильно развито. Это только у тех, кто, как называемое, поколение Y, там, Z, те, кто я, как вот мамонты, которые поколение X прошлое, мы пытаемся все покупать, чтобы это было наше. И вопрос возникает. То есть, когда меня спрашивают, есть ли у тебя недвижимость за рубежом, я говорю, нет. Зачем? Давайте вот посчитаем. Чтобы купить недвижимость, которая приличная, это нужно где-то $1-2 миллиона. Это будут Эмираты или там Соединенные Штаты Америки, там, или, где-то в приличных странах. Миллион, да, если брать более престижные места, типа Ницца или еще что-то, это может быть еще дороже. Вот, $1-2 миллиона. Если я езжу за границу, пусть 3-4 раза в год, и в среднем трачу, пусть даже по $100 тысяч за поездку, пусть так, то мне понадобится 10 лет для того, чтобы я только окупил. Но надо понимать, что я становлюсь привязанный к этому месту. Я купил квартиру в Дубае, значит, кроме Дубая я не вижу Таиланд, я не вижу там Ниццу, я не вижу какие-то другие места. И какой смысл мне в этом? Сегодня меня спрашивают о том, что ты сколько стран я посчитал. У нас, по-моему, существует около 237, что ли, там сколько-то стран. Я уже, по-моему, все, что смог вспомнить, где-то 147 стран я посетил. Почти все, которые более-менее вызывают некий интерес. Понятно, что там, где есть конфликт, я туда не поеду. Там Сирия, в Сирии и то был. Вот. Какие-то, где есть эти опасности для жизни. Вот, понимаете? Поэтому зациклиться на том, что у меня есть там какое-то жилье, недвижимость, не вижу смысла. То есть, еще раз повторюсь, ведь истинное богатство не владение чем-то, а иметь возможность купить это в любой момент. Я могу позволить себе купить это в любой момент, но мне это не нужно сейчас. А вот вообще, за вашу там 35-летнюю карьеру, вот какие бизнесы у вас были? Вот какие там были трудности или вот наоборот успешные? За 35 лет, в основном, то есть я не производственник, у меня не было производства. У меня в основном были торговля. Это оптовая торговля, розничная торговля, общественное питание, страховой бизнес, гостеприимство, строительство, финансы. Вот эти виды бизнесов. А вот что больше всего нравилось делать? Все, что я занимался, это все мне нравится. Я отдыхаю. Допустим, мне очень нравилось заниматься розницей и продажей, поставкой и продажей брендовой одежды, допустим. У меня было 4 магазина. У меня был даже цех, вернее, компания, которая с дизайнером, очень известным в мире дизайнером, которая шила одежду, и мы продавали ее. Мне было это интересно, я отвлекался, потому что это другой мир. Это другие люди, другие интересы. Вот. В страховании такая же история. Мне было тоже интересно помогать людям. Вообще, я посмотрел, что вся моя жизнь связана с тем, что я где-то через бизнес и через свою жизнь я помогаю людям всегда. То есть если страхование, то это возмещение ущерба там, в случае ДТП или там, в случае что-то там с жильем случается, или с жизнью, здоровьем людей. Если это
розничной торговли, то я понимал, что я делаю людей счастливыми, то есть я делаю людей красивыми, продавал эмоции, не одежду, а эмоции. Да, сложно. Многие проекты мои были некоммерческими. Ну, некоммерческими в смысле в том, что они не приносили очень много денег. Они были где-то на грани самоокупаемости. Другое дело строительство. Да, строительство, да, там приносило какой-то денег. Ну, приличных денег приносило. Финансовые операции, финансовое посредничество, оно тоже приносило много денег, потому что ты фактически взял рубль у человека, довез этот рубль к кому-то и заработал деньги. То есть это тоже тема такая интересная. Общественное питание, это опять же, это удовольствие людям доставляешь. Они радуются, когда скушают какую-то вкусняшку. Вот в основном все такие помогающие виды бизнеса. То есть не было таких разрушительных. Я категорически не занимаюсь тем, что противоречит моему внутренним убеждениям. Ну, например, что я никогда не буду заниматься продажей алкоголя. Да, или там табак содержащих изделий. Не буду, потому что это противоречит моему... Сколько бы денег это ни приносило. Это не важно для меня. Вот. Я, например, никогда не буду заниматься бизнесом, который связан на горе и на несчастье людей. Да? То есть люди, попадая в тяжелую ситуацию, они вынуждены обращаться к определенному виду специалистам. Вот я этим бизнесом никогда не буду заниматься. Это типа похоронных бюро, чего-нибудь такого? Ну, это, да, адвокаты и все остальное, хотя являюсь кандидатом юридических наук и специалистом в области уголовного права. Но я больше, как называется, как говорить герой мультфильма, я больше помогатор для людей и стараюсь. Понятно, что я не благотворитель, не меценат, да, такой уж в чистом виде, хотя у меня есть много благотворительных проектов. Я являюсь исполнительным директором благотворительного фонда, где мы поддерживаем детишек. Я очень долго патронировал так называемый университет третьего возраста, где мы около 100 тысяч пенсионеров бесплатно обучали 10 специальностям. Вот я сам выступал с лекциями, и мы давали им дополнительные профессии. Это те люди, которые... Это все было бесплатно для них. То есть это я оплачивал все сам. То есть это и преподаватели, и помещения для занятий и так далее предоставлял. То есть по уровню в 2020 или 2019 году, накануне ковида, набор в этот университет превысил набор в один из федеральных университетов. Вот, то есть количество желающих обучаться в нем было больше, чем даже студентов. Я хочу сказать, что это были возрастные люди. Самый молодой — это 60 лет, а самый возрастной была женщина 92 года. Такой благотворительностью я тоже иногда занимаюсь. Потому что считаю, что благотворительность, она важна. Что такое благотворительность? Это значит, ты благодаришь Вселенную и Господа за то, что Он тебе дает возможность заниматься чем-то иным и зарабатывать на этом деньги. Вот насчет благотворительности, вот с какого момента вот приходит вот это, что вот хочется вносить деньги на благотворительность? Благотворительность — это всегда внутри человека. Неважно, какой у тебя доход. И благотворительность, люди думают, что надо вытащить из деньги из кошелька и заплатить кому-то. На самом деле это не так. Благотворительностью является то, что вы соседке поможете купить продукты. Сказать: тетя Маша, что тебе нужно из магазина? Я иду в магазин, что тебе принести? Помочь бабушке донести или довести сумку тяжелую до дома, до подъезда. Вот буквально вчера я разговаривал с одним человеком, и он говорит, что он живет за городом, и там есть дачные поселки. И он говорит, что если я вижу взрослую женщину, которая едет с тюками с дачи на остановку, я обязательно ее, он ездит на очень дорогом автомобиле, я обязательно ее посажу и довезу до этой остановки, чтобы она вот этот километр не шла. Это тоже благотворительность. То есть не обязательно деньгами. Это может быть... Вы знаете, я вот... Вопрос благотворительности. Ну, конечно, у нас здесь два направления. В основном сейчас вся благотворительность направляется детям. Ну, я тоже постараюсь поддерживать детей, особенно, как мы их называем, дети, которые без надлежащего присмотра родителей. Да? Это те, которые дети ходят возле супермаркетов, магазинов, да, там просят протереть фары, просят какие-то деньги, ну и так далее. А вот, сразу перебью вас, вот, допустим, вот это нет такой предпринимательской жилки у этих вот ребят? Вот не всегда ли вот подвижет у этих ребят то, что вот у них типа нет денег в семье? И вот нет такого ощущения, что, допустим, у этих ребят, вот, они вот все-таки, может быть, даже на правильном пути каком-то, что они с такого раннего возраста начинают? Разные есть разные люди. Есть разные ребята. Есть те, которые говорят: дядя, дай денег.
Это одна история. Это больше стяжательство. Видимо, он берет пример Ну, от родителей. попрошайничество, да? Попрошайники, да, попрошайки. А есть те, говорят, дядя, ну вот мне самая нравится история, когда там вот такая группа есть возле одного магазина, есть группа мальчишек, девчонок, которые подходят, а я им постоянно даю денег, больше, чем они просят. Они обращаются так. Говорят, дядя, давай мы протрем фары. Ну, я знаю, что они вытащат грязную тряпку, и на моем дорогом автомобиле грязной тряпкой они наделают царапины. Я говорю, не нужно. Предложите что-нибудь другое. Они говорят, а давайте мы поохраняем тебе колеса. Я говорю, отлично. И вот он мне задает вопрос. Скажи, тебе одно колесо поохранять или все 4 поохранять? Те, кто не понимает это, они говорят, поохраняй одно. Он приходит, 3 спущенных колеса. Он говорит, как так? Ну, ты же сам сказал только поохранять одно колесо. То есть я прошу всегда поохранять все 4 колеса моих, для того, чтобы на выходе из магазина там колпачок не свертели, либо не прокололи эти колеса и так далее. Вот. И я им даю денег всегда больше. И я говорю о том, что на что потратите. И я говорю, что вы будете покупать спиртное, сигареты, я денег давать больше не буду. Но он говорит, нет, мы тратим на еду. Тогда работал в Макдональдс, то есть я специально отводил их в Макдональдс, там брал там, не знаю, 1000 рублей, там 2000, и там их 5-6 человек, я покупал им то, что они хотят. Если это еда. Ну, доставлял какой-то праздник. И вот у меня выработалась такая привычка. Иду в магазин, у меня всегда где-то рублей 500, 1000 всегда лежит для того, чтобы сразу этим ребятам отдать. Просто вижу, что они... Ну, я смотрю, они реально не курят. Вот, ну, и по одежде видно, что они не из обеспеченных семей, не попрошайки. Вот, и где-то они помогают кому-то докатить тележку, потому что в сугробу тележка не едет, поэтому, вот, как-то пытаются заработать. Ну, вот я так их стимулирую. Я тем самым через это благодарю Вселенную за то, что она мне помогает. И какой праздник. То есть я могу дать 1000 рублей. Под настроение могу 5000 рублей дать. Поэтому это для меня все зависит от расположения духа моего. Интересная получилась беседа, было очень информативно. Спасибо большое, что пригласили нас на данный разговор. Спасибо вам. Надеюсь, что нашим зрителям будет много узнают интересного и полезного для себя. Подписывайтесь на мой канал и оставайтесь с нами. До новых встреч в эфире.